Привет. Здравствуйте. Запаслись бананами и нутелла, я вижу, да? Дежурить будете. Если я купил бананы и нутелла, это я запасся. Ну, перед дежурством же очевидно, правильно? Нет. Просто я купил то, что мне захотелось. А, ну да ради бога, я же не против. Я ж только за. Я только за. О чем беседуете? По-разному. Вот вообще по Украине ходил. По Украине ходил. Ага. Хотел. Я что хочу? Хочу поздравить их с окончанием Курской битвы. А вы? Война закончилась. Не, что Что А как вы можете поздравить с тем, то, что еще не закончилось? Ну, с окончанием Курской битвы можно поздравить. А вы, я смотрю, я думаю, а вы, я смотрю, за украинцев, Да. Нет, просто мне смешно, когда человек рассказывает то, что еще не произошло. Ну как? Вчера же Владимир Владимирович был <связывающий> в Курской области в военной форме. Вы же видели. Был, да? Ну, не знаю, по крайней Где мере, тел Можешь, сказать, телевизор так показал. Где он был? Я же не знаю. Но а, все. Населенный пункт не называли, потому что боялись, же, что прилетит. Берегли же царя батюшку. Прилетит? Ну, что-нибудь там Смотрите, есть. Смотрите, с первого сняли. Смотрите, с первого сняли. Он поехал домой, а потом показали. Это может, это, это, это может быть. А еще может быть, что. Это ну, может... Я, честно говорю, скажу вам, что у меня есть подозрение, что это вот этот экземпляр из холодильника, потому что форма на нем сидит, как на короле седло. Что вы хотите отметить? Нет, ничего, я просто с вами беседую. Мне удивительно, знаете, от, жителя Москвы он под... он от жителя Москвы мне удивительно такие нарративы вы слышать. Думаете, почему он форму надел? Я а, я думаю, что из-за того, что Зеленского из овального кабинета за это с руганью выгоняли, выгнали, и он решил, ну, патрулить не, Трампа. Не-не-не, ближе новости. А ну-ка расскажите. Там не... Трамп что-то сказал, что-то сделал с Россией. Не слышал, а ну расскажите. Надо смотреть, вот вы пропишите и почитайте. Ну, х... ну вы можете мне рассказать или нет? Не-не-не, ну. с первых уст я хочу, чтобы люди знали. А я английского не знаю. Там перевод, есть много чего. Это переведут вам, не переживайте. Так вы же из Москвы, как же вы так против России, то Откуда я? Из Москвы. Ну, из России. С планеты Земля еще что-то. Ну, это безусловно. Я вижу, вы Homo sapiens. Я не Homo sapiens. А кто вы? Гетеросапиенс. Хомосоветикус. Я просто человек. Ну, так я говорю хомо сапиенс, человек разумный. Ну, Господи, даже, вот, мне нравятся люди, которые говорят слова и не понимают, почему так придумано ну, это слово, почему оно используется. Ну хомо сапиенс человек разумный. Нет, определение, почему это так говорит? Ну, человек разумный. Это шло в развитии. Это к вопросу к биологии. От хомо От homo человек сапиенс разумный. Не-не, от чего это идет? Определение. Определение. Ну, из латыни. Кто это начал говорить? Ну, ученые, очевидно. Ну, может быть, Дарвин. О, видите, ближе. Это к Дарвину идет эта вся история. Что такое его... Что он доказывал, Дарвин? Теорию эволюции. Ну, может, сейчас не об этом беседуем с вами. он доказал сами. ее? Ну, это ж теория. Если бы доказал, она перестала бы быть теорией. О, Зачем вы мне про да что же вам что я не скажу вам все не нравится давайте поговорим да о том нет, что не надо говорить что где-то что-то было да, давайте поговорим о том что вам нравится то я как-то не могу я тему кажется... тему нащупать никак что вам интересно я люблю стейки вкусные я люблю еду вкусную но я не могу из белгорода приготовить вам стейк а если бы даже и мог я даже если ну, бы мог что вы, вы спросили, что я люблю, я не я не спросил что вы любите я сказ... спросил о чем вам интересно поговорить я люблю разговаривать про хобби. Хобби. Это такой маленький человечек из сказок с волосатыми ногами, да? Хобби это увлечение. А я не знал. Ведь я ничего не знаю. Ну, вы не для знаете. меня вы для меня просто ну просветительской деятельностью занимаетесь, за что я вам искренне благодарен. Безусловно. Так ничего страшного. Извините. Не-не-не. Не извиняйтесь. Я, я благодарен же. Так у вас есть хобби? Вы увлекаетесь чем-то? Да. Вам интересно? Ну, я слушаю его. А, я не я не. очень люблю э, приглашать э, русских мужчин призывного возраста в военкомат. Это О, прям, это, это прям мне. Ну, хобби, я серьезно, я это хобби, Это хобби, это не профессия. Знаете ли, у меня так совпало вместе с профессией. И хобби, и профессия. Это и приятно, и полезно. И для Родины, и для меня. Для я родины. с детства страдал вот этими вот наклонностями. Чем? Статистическими. Угу. А чего они пошли? Ну, наверное, обижали меня в детстве. Был маленький, знаете. А кто? Не-не-не, вот это вот старшеклассница, старшеклассники. Старшеклассники. Да. Странно. Не, я учился после 90-х годов. Я 90-го года. Понемногу. Я в 96 году пошел в школу. А живете? Могу спросить, где вы живете? Нет. И получается, когда я жил вот это... А теперь вы не живете? У меня не было таких проблем. Посмотрите на меня. У меня внешность такая необычная. Я не похож на... Вас. Чего? Вы вполне симпатичный человек. Чего это вдруг? Не в том деле симпатичный и симпатичный. А в чем? Я в европейской части жил. Все, никто не похож на меня. Том, а вы, вы, в... вы, про шовинизм крайне распространенный у нас в стране, да? Вы о чем? Ну, а расовой нетерпимости. Вы об этом? Нет, я просто ваш пример сравниваю с своим. Ага. Вы сказали, что вас унижали. Обежали, обижали, обижали. А за, почему? Причина какая была? Говорили, что сильно умные. У нас это не модно в стране было. Сильно умные? Угу. Они ошибались. Или и они зачем были. Вы Или и они были. Какой умные были, если нарывались на них. Так я абсолютно с вами согласен. Но они-то этого не понимали, значит, были еще глупее. А вы хотели, вы хотели что-то доказать. Да вы думаете, я помню. Конечно, я помню. А сейчас просто я им мщу, они сейчас все алкоголики. Зачем? А я полковник. А, они Зачем? алкоголики. А я их в армию так по одному. Раз, раз. И в мешочке черные. Ну, некрасиво. Согласен, некрас... А вот абсолютно с вами согласен. Самому стыдно. Но ничего не поделаешь. Вот это вот дурная натура. Чуть -чуть дурная натура, вот эта вот моя, вот эта ужасная. Какая? Ужасающая, мстительная, знаете ли, такая, подлинная. А русская, говорю. настоящая русская душа, я бы сказал. Не ерничайте. Да не ерничайте, я радуюсь. Вы ерничаете. А, ерничаю. Ну, верю. немножко, немножко, самое малое. Зачем? Ну, так веселее. Так откуда вы родом? Р... Не я родом, родом я из Украины, а живу в Белгороде. В Белгороде живете? А вы? Никогда не был в Белгороде. Откуда родом? И, из, Харькова, там недалеко. Откуда в Харькове родились? В смысле, в роддоме. Mm. А жили в Харькове? Да. Mm. А где в Харькове градусник? В центре, возле метро. Какого? Ну, тогда была станция метро Советская, сейчас исторический музей. Ну, mm, правда, с Харькова? Сейчас еще бы нет. Нет, я из Белгорода, просто в Харькове жил. А, да, да, я понял, что ты из Белгорода. И самый настоящий бе белгородец. Ну, белгородец. ну да, ну да. Ну как это? Ты жил в Харькове или ты не жил в Харькове? Ой, Харьков. Было что-то дело, но ну, не скажу. Да что ж ты вот. ничего не хочешь мне сказать, -то, а? да? Я боюсь, а вдруг ты этот американский шпион? У ну, меня и пропуск это... в Пентагон есть, то что? Сейчас покажу, я не вру, так и есть. Вот. Так и есть что там там? Скажите, правда, что там Пентагон Это пропуск, я просто закрыл свои данные личные Подождите, это пилка? Ну, это пентагон По-любому пилка по металлу Ну какая пилка с названием пентагон? Ну подумай сам да, По-любому, что такое? Ну, думай Это на шею вешать пропуск электронный я такой, сами вешайте такой. Ну, не ты хочешь? Не... Стоять, не... Ну, ты же сказал, что американский шпион. Ты же меня раскусил. И я вот решил сознаться, а ты... Так я сам представился. А, это ты американский шпион? Да, да а, я... коллега. Ну, здорово, здорово. Как говорится, два дурака собралось и радуются. Сто процентов. И начинают вот друг друга раскалывать. И не говори, мне не говори. Так откуда вы с Харькова? В смысле? Я родился просто в Харькове. Я... я такой русский, как и ты. Я не русский. Так и я не русский. Я украинец. Да я тоже. Ну, меня просто написано, что ты из Москвы. Ты тоже пишешь, что ты сам... с Россией. Ладно, брат. такой. А я с Салтюка. Я понял, что ты наш. А я с Салтюка. А я с Салтюка. Матрос Туденска ладно, тетка, Хорошо поговорили. Добро по поразмовляли. Как тебя зовут, братаку? Миша, Миша, мы в прямом этере. Мы, мы в прямом этере. Скажи что-то людям. О, так я сам тебе говорю, что я не скажи, ну что то уже, Миша. <laughs> Пионы. А в него Москва написана, вы понимаете? Аж сердце, сердце болит, зараза.